Книжкова шафа додала парку кованих фігур унікальну атмосферу. Книговерть стала затребуваною не лише серед южниців, а й гостей міста. Протягом дня містяни приходять до шафи, аби залишити книжки та знайти літературу на свій смак. Наші журналісти вийшли в парк та поспілкувалися з мешканцями, що облюбували книговерть. Книжкова шафа на алеї кованих скульптур стала місцем постійного користування. Щодня дорослі та діти приносять до неї книжки з дому, аби обмінятися на інші. За короткий час шафа наповнилася низкою різножанрових книг. Відтепер в ній існує своя маленька бібліотека. Ми вже не перший раз це робимо. це Бібліотека ми приносимо це книжки регулярно. Ми робимо акції, такі як букросінг. У нас еще точка есть э, кофейная мелодия, там тоже приносим книжки. Что мы делать? не первый раз э, б, приносим эти книги, поэтому мы знаем, как бы, что берут, берут, что читают. Ну, в основном это такое легкое чтиво, какой-нибудь, какие-нибудь романчики легкие типа донцова. Ну и детективы, фантастика. Велику популярність шафа викликала серед дітей. Малята охоче переглядають бібліотеку та навіть почали приносити до шафи свої іграшки. Жителі розповідають, що завдяки книговерті в Южному зросла популярність на читання книг. Замечательный шкаф. Наши дети уже взяли книжки, дочитываем, возвращаем, хотим принести сами. То есть идея великолепная. Сегодня, кстати, была в Одессе, похоже, видела, конечно, шкаф не такой шикарный, как у нас, вот. Но там даже уже написано объявление, обязательно возвращать книги, и даже написано, что есть видеонаблюдение. Не знаю, есть оно или нет, но то есть понятно, что каждый по-разному да, относится. Кто-то принесет свою, а кто-то может забрать и не вернуть. Но вообще идея очень замечательная. Ну, наши дети, да, больше как бы увлекаются детской литературой. У меня мальчик увлекается монетами, Советским Союзом, ну, то есть как бы разная А так, не знаю, вот Аня нашла себе замечательную книгу «Поделки из бисера». Про карандаши самоделкина почему именно эти выбираешь потому что они детские и очень интересные а сам что-то хочешь принести да ну некоторые можно детские принести там бабушка, бабушка тоже принесет такие книжки тоже старые у нее там много их книжек дома я про бисероплетение. она очень интересная потому что там очень классные ну поделки можно сделать с ней там есть очень классные, ну, очень классные, но сложные поделки. Но мне все равно нравится, потому что я очень хорошо плету. А ты что-то сама уже приносила какие-то да? да. Какие? Про спящую красавицу. Все. И моя сестра тоже принесла. И мама. Как считаешь, интересная вообще идея, вот, что у нас в городе появилась? Да. очень классно. фігура книговерств встановлена на алеї кованих скульптур, які цього року виповнилися 10 років. Книжкова шафа стала сьомою фігурою в парку залізного періоду. Так прозвали його містяни.